Всем привет! Меня зовут Александр, и это мое новое шоу, где мы вместе с вами будем проводить всякие различные эксперименты. У нас есть дезодорант, средство, газ, средство от комаров и... Саня, ну идиот. Напоследок у нас осталось это 50 зажигалок. Короче, первым у нас будет дезодорант. Разжигаем. Снимай. Блять. Получилось! А ты говорил, ничего не будет. Все, ложим. И убегаем на безопасное расстояние. Как всегда. Да. Блять. Ты видишь, как полетел? Все, ложу, убегаем. Мне уже теперь так стрёмно. На ты бы какие-нибудь очки. Ё, один только. Ёб твою мать! Короче, вот что получилось. Сейчас мы все объясним. Это ж на видосе как красиво будет. Вот наши итоги. Что получилось? Сука. Давай я... Первое, мы кинули в костер дезодорант, и вот что с ним получилось. Дезодорант, оказавшись в костре, взорвался с громким звуком. Половина его разорвала изнутри пополам. Второе, мы закинули средство от комаров, и вот что получилось с ним. Со средством от комаров произошла странная реакция, он как-то пукнул и вылетел как ракета. Ну, я же Сане помогал, я должен в кадре появиться. Третьим мы кинули в костер 2 газовых баллона. Один был пустой почти, а второй был наполовину полный. Первый просто запшикал и отлетел, а второго крышка сверху просто отлетела, и был огромный взрыв. Ёб твою... Нам реакция понравилась, надеюсь, что вам лайки и подписки. И напоследок, на самое вкусное, мы оставили 50 зажигалок. Здесь ровно 50 зажигалок, даже немножко больше. Я не знаю, реакция, будем надеяться, что будет такая же, даже интересней, но не факт, после баллона газового у нас вряд ли что-то удивит, да? Рам. Это видно? Ё! Бутылка не упадет. Главный эксперимент нашего дня с 50 зажигалками завершился. В принципе, мы не ожидали уже после дезиков и всяких газовых баллонов какой-то лучшей реакции. Все-таки это зажигалки, их все, наверное, в детстве взрывали. Да. Ну и, короче, получилось то, что было такое подпердывание. Ну, вы сами видели, в принципе. Ну, смутная херня. Зажигалки Кстати, все расплавились. Точно. Вот подошел наш выпуск к концу. Надеюсь, вам понравилось так же, как и нам. И еще у с Никитом есть совместный канал, который я оставлю в описании под видео. Подписывайтесь, ставьте лайки, ставьте на мое видео, и которое будет в следующем выпускаться в дальнейшем. И подписывайтесь на канал. С вами был Газ Алекс, так что с вас лапки и подписки. Всем пока. Потом еще баллон. Нет, ты долбоёб.